Итак, вот мы пришли в игру, и первое, что нам надо делать, это рубить деревья и искать уголь, чтобы разжечь костер. Без костра мы сразу же погибнем, потому что придет злой олень и всех нас замочит. Вот, смотрите, оп, уголь. Сейчас разгорится. Вот, теперь надо за дровами пойти, чтобы костер не потух. И плюс нам нужно дерево, чтобы построить карту. Без карты нам не откроются никакие ни домики, ничего. А в домиках есть всякие разные сокровища. Так, это мы несем. Несем сразу. Так, Арина положила в костер, значит, я уже могу что-нибудь построить. А сейчас нам нужно сделать карту. Без карты никак не получится вообще дальше работать. Смотрите. Убираем карту и куда-нибудь сейчас мы ее поставим. Все.